доброе утро. Как получится приветствие, не знаю. Потом видно будет. В феврале, конец февраля. Снова пришла весна. Прошел дождь. Скользко идти, ходить. Прогноз погоды на сегодня, на завтра просто капец. Ветер, дождь. Ну все так, как мы любим. Вот. Рыбачить сегодня опять в одного. Ну, с собакой старой своей. Но вот ветер очень сильный. К вечеру еще сильнее будет. Но нам нужно поймать плотвы. Плотвы поймаем. Поедем туда к избе. Поставим капканы, закидушки. Ну, все остальное по накатам. Но главное, что сейчас плотвинными удочками высидеть, поймать плотву. Дождя долго ждать не пришлось. Сразу же пошел дождь. Еще не распустился, уже дождь пошел. Клюет плохо. Просто отвратительно. Сильный ветер, снобит, блин, насквозь продувает. Сейчас тут немножко подтих, так думаю, снимусь. Ну вот. Или плотва крупная, или ёрш маленький. Как-то, блин, все это... Все, клюет отвратительно. Ершей, густеры, всего нас наловил. Хотел поглажить, но флажки поставить. Нифига не получится сегодня. Флажки поставить, но если, может, завтра плотва будет клювать. Ну, подкормлю сегодня там. Может, будет клювать. Тогда поставлю. А так опять только капканы. Дождь идет, блин. Ладно, все, да, на связь уже выйду там. Начало пути. Вот так вот. Оставили машину. Ну, вот. Сегодня взяли большие самки и маленькие. Тут больших шмутья притащим. За травами ходить будет удобно. Но он маленьких по озеру бондочек. Вот так. Все. Ну, вроде не сильно проваливается. Как бы вроде нормально. Сара сегодня у нас что-то не хочет, настроения нет у нее бегать. Проваливается немножко. Лапки сбивает. Вот. Ну все, пальцы вверх. Пошли. А немножко вот так. О. О, ура! И бутылка рома. Ай. Бывает и так. Дошли быстро. Вот. Без лыж, без ничего, санки загрузили. Дошли быстро. Вот. После меня никого не было. Вот. Так что трава, все на месте. Вот. Ветер сильный, очень сильный. Дождь. Так что я сейчас сразу поставлю капканы по той стороне. Ну сколько плотвы поймал. Вот, до ершей. Поставлю сразу, подкормлю. Вот. Не знаю, там получится, не получится, но очень сильный ветер. Прям вот очень сильный. Прям вот деревья. Дождь, ветер. Да, это все ерунда.
Представляете? Залив пока пересек. Скользко до такой степени. Блин, вообще просто не устоять. Еще подумал же дома, блин, маленький шуруп взять, в пятку вкрутить. Ужас. Блин, это самое тяжелое, что было сегодня. Это перейти этот залив. Ужас, тяжело ходить, блин, по воде. Воды много. Скользко, блин, вообще просто скользко очень. В прошлый раз вот, сторожки не делал. Вот, подточил сторожки, чтобы, ну, по это. А то уж сильно чувствительные. Вот. Так что вот так вот. Блин, тяжело идти, конечно, по воде. Ужас. Аж прям очень тяжело. Блин. Ой, как. Обламывает, конечно, погода, обламывает сильно. Дождь такой сильный. Блин. Уже весь сырой. В домике ветром вот форточку на втором этаже открыла. Воды, блин. Ай-яй-яй. За полумыс зашел. Ну, капкан ставим. Ветер сверху идет. Блин, так лепота, не дует. Ну, только маленький дождик идет. Так интересно. Шумит, а ветра нету. Ну, завихрения нету, идет поверху. Непонятно почему. Вот. Обычно, когда ветер дует, ну, здесь завихрение такое. А здесь просто штиль. Как будто стихло все. На самом деле сосна гнет очень сильно. Вечерняя проверка капканчиков. Ну как получится, да. Ветер не стихает. Ну а сидеть, что, время 6 часов. Сейчас кружок сделаю, хоть как-то время уйдет. Чай попил, дрова приготовлены, что-то завтра нормально. Вот. Сейчас кружок сделаем, по камышам пойдем, чтобы по воде не ходить. И все. Ладно, пойдем. Ночная проверка капканчиков. Вот. Идет дождь, ветер, темно. Ну вот с таким фонариком должно быть видно. О. Опа. Давай, щучка. Нормально. Нет, налим. Ну что-то нормальное. Да. Вот она. Вот такая щучка. Видите какая? Такая щучка. Нормально. Пойдет. Обрыбились. Ну хоть не зря сходил. Все. С почином. Пальчик вверх. Удары слабенькие были. Думал, может налим, блин. Сейчас налим. После нереста на жоре.
Судя как клевал сегодня ёж, так я подозреваю, что, наверное, ёж тоже на нересте. Всем доброе утро. Самое доброе утро. Мужики, с праздником всех. 23 февраля. Ну и женщинам тоже, которые служат. Также с праздником. Ветер вроде подстих немножко. Вот. И поменялся. Вчера, который лунки подкормил. Ну вот. Сегодня попробовал. Сразу же 5 плотиц поймал. Это такое, блин, здесь место. Ну, это... вообще такого не бывает. Чтобы здесь плотва клювала. Рыбалка начинает быть интересной. Вот. Все-таки, наверное, я останусь еще. О, какая. О, какая плотвица. 5 штук. Это нормально. Это нормально. Ну все. Пойдем проверять жирницы. Почти все капканы проверил. Почти все капканы проверил. И наконец-то сработано. Капец, ты чё такой маленький, блин? Такой маленький, что делать? Попробуем отпустить его. Блин, вот. Ну, какой маленький, видишь? Сработанный капкан. Вообще как-то очень плохо сегодня. Вот такая щучка. Нормальная щучка, да? Продолжаем рыбалку в одно лицо. Ну вот, в одно лицо. Скучно, правда. Вся плотва не клюет. Дровишек заготовил. Ну, пару чурок. Мы там, ну, ребята напилили чурки. Ветер потихоньку стихает, уже более-менее. Вот. Но клевать еще не клюет. Может, сейчас к обеду начнет клевать плотва. Вот. С утра 5 штук поймал плотвиц. Ну, поменял там. Что на ерша ставил, да.
Вот, так что вот так вот. Сейчас рыбку почищу. Вот. И пойду еще раз проверю. Так что? Ну а если попадать не начнет, ну не будет попадать вторую ночь, ну вообще нету смысла. Допоздна надо сегодня посидеть, потому что завтра все равно с утра надо идти. Ну не знаю. Две щучки есть. Плевать, если не будет, так что нету смысла оставаться. Ладно, все, что пока пальцы вверх. Продолжаем рыбалку. Продолжаем рыбалку в одно лицо. Сара не бегает по льду, на льду воды много. Ну, тяжело ей маленькой. Вот, так что пришла и уже сутки бытовые дела сделали. На кровати. Посуду помыли, дровишки наготовили, рыбку почистили. Все. Теперь надо еще рыбки поймать, потом прийти посуду испачкать и ночью дрова стопить. Вот так будет весело. Погода налаживается, уже чувствуется, что подмораживает. Но ветерок еще есть. Меньше, конечно, не как вчера. Вчера-то вообще капец, блин, такое, что и врагу, блядь, вчера не пожелаешь эту погоду, мать ее, идти. Но ведерко оставили, чтобы на обратном пути вот на водички набрать. Не, поменьше ветер, поменьше. Когда как-то не клюет. Вот. А на берег ходил, отставлял удочки. Вот. Что, все равно не клювало. Короче, больше удочек нет. Что-то какая-то рыбалка какая-то странная, не клюет. Не знаю. Проверка вообще ничего не дала, ни одной поклевки, ни одной сработки. Короче, не клюет. Все, походу. И это моя рыбалка без трофеев. А хотелось. Тогда сейчас. Что сейчас? Сейчас, что сейчас? Что сейчас? Они что сейчас? Что? До 5 часов вечера отдыхаем, в 5 занимаемся и с фонариком домой. Что, все? Ну что, закончилась моя. Ну, получилось так, что двухдневная. Ну, вот, рыбалка. Вот. Хочу напоследок ну, сейчас пойдем капканы снимать, если что-то попадет, я покажу обязательно. А хочу. Вот. Вот когда я маленький был, вот, домик стоял на берегу, рыбацкий. Мы туда с отцом ездили рыбачить. Ну, вот я плохо сейчас помню, по-моему, я еще даже перед армией на рыбалку ездили с ребятами с класса. Плохо помню. Ну, вроде бы в этот домик рыбацкий. Сейчас пойдем посмотрим,
что от него осталось. Вроде крыша стоит. Сейчас покажу. Вот она, изба. Смотрите, какая. Проволока какая-то. Проволока зачем-то нам это стекла стоят. Давно уже никого не было, да? Шифер покрытый. Ручей. Сетка. Катиска стоит. Ну, катиска. Это берег ставят, чтобы на навесте рыба заползала. Вот такая вот изба. Дверь. Ток-ток-ток. Блин, где фонарик-то? Это короеды так грызут. Вот. Ну и печки, конечно, хана. Даже дырка такая. Ну, печки хана. Так, по идее, летом-то можно переночевать. Вот. Подписи такие. Ну да. Что-то, да, что-то есть. Носки пива. Понятно, что убитая изба, но никому не нужна. Вообще все заросло и даже никого нету здесь. Вот. Обход на чердак, интересно, где, блин? Интересно. Нету. Грызет что-то. Вот такая изба, короче. Я сейчас камеру всуну на чердак и таким образом посмотрю, что там. Да? Ой. Так вот, да? Так вот, раз. Опа. Вот и все.
такая вот, короче, изба. Ну все, ладно. Все. Вот. Ну все, ставьте лайк, лайкосик. Все. Капец. Полный провал. Ни одной сработки за целый день. С утра только одну щучку снял. Целый день капканы стояли. Ни одной сработки. Это вообще что-то. Как бы только отдых. Но так с другой стороны, что, поклевку видел? Мелочи поймал, капканы поставил. 2 щучки поймал. Правда, 2 дня 2 щучки. Вот. Рыбу почистил. Там 1 щучка была с икрой. Быстренько засолил. Сейчас придем. Чай попью с икоркой. И путь дорожку. Так что вот так, на этой ноте, вот на этом пейзаже, как не есть, хоть и серо, но красиво, просторы ледяные. В этом году, говорят, мало льда где есть, а у нас есть. Так что всем пока, до новых видосов, подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Всем хорошего настроения. Как у меня, никогда не унываю. Будет и на нашей улице праздник. И мы поедем в хорошую погоду. Будет нам дуть попутный ветер. И будет клевать нормально рыба. Все, всем пока. Сам тащу. Но типа мне тяжело. А Сара, моя собачка, ну, вот, такая делает вид, что помогает. Берет палку, впереди меня тащит. Типа ей тоже тяжело. Смотрите. Я попробую. Сейчас, смотрите. Смотрите. Видите? Типа ей тоже тяжело. Идет такая, помогает. Типа ей то, она тоже занята. Иди, Сара. Иди вперед. На. Все, она занята. Все, она помогает, палку несет. Все. Ну я почти дошел. Вот. Так что вот так. Так что вот такая вот рыбалка получилась. Вот. И это. Я там увидел. О, точно. Чуть не забыл. Я видел там комментарий насчет GoPro-шки. Ну вот, да, я все видео снимаю на GoPro 5. Ну вот, все, она стабилизатор. Отрабатывает хорошо, мне нравится. Ну вот. А против ветра были проблемы у меня со звуком, потому что хоть маленький ветер, помехи были большие. Я делал, я купил на Алиэкспресс вот такие вот штучки, вот такие вот. Они на камеру одеваются, поролоновые. Вот такие поролоновые штучки одеваются на камеру. Ну вот. И помех от ветра нету. А еще можно в рукавичку засунуть камеру, дырочку сделать под глаз и снимать. Тоже помогает. Пробовал. Так что, ну вот так вот. Все, всем пока.